В этом занятии мы поговорим с вами о том, как продвигать контент и контентные проекты, разберемся в критериях, по которым стоит выбирать себе посты, разберемся в том, как готовить контент на внешних ресурсах для того, чтобы приводить трафик, ну и настроим рекламу формата вовлечения в Facebook. Когда все настройки готовы, кликаем ⁇ Продолжить ⁇ и попадаем в настройку. Здесь вам нужно указать, во-первых, страницу, от имени которой будет размещена реклама и на которой находится тот самый пост, который вы хотите промотировать, и, во-вторых, выбрать публикацию которая пойдет в рекламную ротацию. Если вам нужны кнопки на посте, по которым можно будет перейти на внешний сайт, вы можете добавить их вот здесь. Добавляются они с помощью URL вашего сайта. То есть с помощью ссылки. И здесь важно проговорить то, что каждая ссылка, которую вы вставляете в рекламный кабинет, будь то продвижение поста, или особенно, когда это касается форматов, связанных с трафиком, то есть конкретно трафик или конкретно конверсии, вам обязательно необходимо размечать ссылки UTM-метками. UTM-метки ⁇ это способ разметки ссылочной массы, для того, чтобы потом можно было проанализировать их в аналитических сервисах типа Google Analytics и понять, откуда у вас конверсии идут, из каких рекламных сообщений, из каких картинок, из каких текстов вы конверсии получаете, а из каких нет. Как их поставить? Открываете любой поисковик и вбиваете UTM-метки. Первая ссылка это компоновщик URL от Google. Он нам подходит. Открываем эту страницу, кликаем компоновщик URL. Первое, что мы делаем, мы копируем URL вашего сайта, то есть домен, и вставляем его сюда. Далее мы указываем источник. В нашем случае это будет Facebook. Далее мы указываем канал. В нашем случае обычно указывается модель оплаты рекламы. Это оплата за клик CPC. Или оплата за 1000 показов, CPM. В данном случае это будет оплата за вовлеченность в пост. И скорее это будет cost per action, то есть CPA. Давайте укажем его. И в названии компании мы указываем номер тестового запуска, например, тест 1 и тестируемый элемент. Например, картинка с паровозом. Вы можете на латинице вбивать все, что вам заблагорассудится. Главное, чтобы вы сами это поняли. Компоновщик генерирует вам длинную ссылку следующего вида, и именно ее вам нужно скопировать и вставить либо в адрес URL по кнопке, которую вы пытаетесь поставить на пост, либо на любой трафиковый формат рекламы. Это крайне важно для аналитики. Если вы этого не сделаете, скорее всего, оптимизировать рекламу не получится никогда. Поэтому разберитесь. Добавляем URL. Если у вас есть пиксель и на нем установлены микроконверсии, которые вам нужно отслеживать, они выбираются здесь. Если вам не нужно ничего отслеживать, кликаете «Не отслеживать конверсии». И, пожалуй, все. Можете перепроверить перед запуском, но ваша первая рекламная кампания готова. Кликаем «Подтвердить» и реклама уходит на модерацию. Модерация длится, как правило, 5, 10, 15 минут и при успешном ее прохождении вы начинаете получать показы. Кликаете ⁇ Продолжить ⁇ она на рассмотрении, и попадаете в рекламный кабинет, где можете редактировать эту кампанию. Очень важно, когда вы работаете с группой объявлений, открыть каждое из объявлений, для этого кликнуть ⁇ Редактировать ⁇ найти то место, где указана полная ссылка, по которой переходит. Ваш потенциальный клиент, человек, который кликнул по рекламе, и в конце этой ссылки дописать уникальный идентификатор, который будет характеризовать это конкретное объявление из группы. В данном случае тестируются картинки, поэтому вы можете дописать идентификатор картинки, например, слово white, слово живот, слово женщина или как вам будет понятнее. После этого кликаете подтвердите и закрыть и добиваетесь того, чтобы на всю группу объявлений у вас стояли разные UTM-метки. Итак, в этом занятии мы разобрались с вами, как настраивать рекламу в Facebook формата вовлечения, как получать больше охвата для своих постов и как продвигать контент. В следующем занятии мы проговорим с вами, что такое пиксель, зачем он нужен и все остальные детали, которые его касаются.